Ого! Из этого мы сделаем строганинку. Бутеры с упоркой у нас сегодня будут. Друзья, всем привет! Ну что, у нас новый день. Сейчас уже где-то часиков 11, наверное, 12. С раннего утра мы провожали друзей. У нас уехал Игорян и Виталик. Собрали им палатку, помогли, собрали их вещи, погрузили и отправили в город. Ну, им на день надо пораньше уезжать, поэтому они сегодня стартанули. Ну, а мы с Серегой остаемся до завтра. Сегодня у нас в планах чуть-чуть порыбачить. Вкусненько покушать, как обычно, отдохнуть. Ну и, в общем говоря, наслаждаться природой, наслаждаться отдыхом. Мы взяли 3 удочки, как и вчера. И ходим, ловим, ищем. Лыжи мои классные ребята забрали, поэтому я сегодня без лыж. О, Серега, я еще дойти не успел, ты уже вытащил. Нифига себе. Друзья, охотники, рыболовы, подскажите, чьи вот эти следы? Кто знает? Напишите в комментариях, пожалуйста. Бур, хреново. Бурик уже, что мы с тобой сколько дней ловим. А пацаны увезли все ножи-то. Так они не оставили? Не, сумку забрал. Там Дениса удочку, все, и там были ножи. Что-то вообще не подумали. Ну, я подправил вроде. Более-менее бурят, хотя вообще не бурят. Слушай, вот взял на опарыше. На опарыше, да? Насажена была опарыша, вот 400 на опарыше. Клюнул у меня там вот на такую штучку. Такой вот, скажем, бутерброд из опарышей красных, белых. На нижнюю муху. Делаю, и вот он клюнул сразу. Что, сделал червя, взял опарыша, насадил бутербродом. Такой бутерброд. Будем сейчас пробовать. Долго не задерживаемся на лунке. Посидим так минут 5. И на следующую уходим. Слушай, а мне опарыш один нужен, дашь? Ну что, я в лес пошел тогда. Ребят, мы решили сделать привал. Я пойду в лес за дровами, разведем костерок и приготовим что-нибудь пообедать. Точнее, не что-нибудь, а кое-что вкусное. И очень простое. Ух ты, какая красота.
О, и березка здесь есть. Хорошие кусочки такие. Вон до туда бы дойти мне. Ты что, костер развел? Да. Блин, как ты успел? Фух. Лови, Серег. Ой. Костер уже развел. Молодец. Я там лапника собирал. Лежанку можно устроить. Ага. Держи. Куда мне? Уже поздно, уже горим. Я ж думал, ты рыбачить будешь, а ты я костры тут разводишь. Воткнул удочки и тоже место стал делать. Бать воды. Попить не хочешь? Пить? Пить хочу. Она даже не холодная, Серег. Да? Она теплая. Я только что с лунки набрал. Сейчас водички похлебаем. Ну, это быстро. У нас сегодня на обед пельмешки. Грамм 700. 600. Ну, нам хватит бульончик посыпаем. Насыплю в руку сначала, а то непонятно сколько там. Так вот, с перчика закинем. А лаврушку в конце уже положим, да? Ну да. Лаврушку в конце. Друзья, я первый раз в жизни костер делаю на льду. Никогда такого не практиковал. А тем более не готовил никогда пельмени на Таежной речке. Хорошо, что взяли все с собой.
Сейчас перекусим и пойдем дальше по речке. Все, снимаем. Снимаем. Веточки налетели чуть-чуть, да? Ну это я палку не почистил. Полегчал. Уже не ледяной. Слышь? Угу. Вообще вкуснятина. Серега нашел чайный пакетик, поэтому мы решили сделать чаек. О, закипело. Дали попить сахарку, да? Запах какой. Ага, там еще чай с чем-то, знаешь, ну. Типа бергамота что-то. Да, да, да. Но на 2 кружки одного попить мало. Ну да. Мы сегодня без завтрака, ребят. Мы утром проснулись, сразу стали помогать ребятам собираться. Вот. И у нас получается завтрак-обед. Главное, чтобы он в ужин не перешел. Ага, больше ничего есть. А, лунка замерзла. Блин. Что там? О, при мне прям клюнул. Смотри, Ого! он при мне прям дернул. Я иду, и он такой клюет. Я такой думаю, нихера себе. Да что он зацепился, я его вытащил-то, смотри. Подожди, а как ты... За плавник вытащил, За плавник! Он даже не клюнул. Получается. Нет, он клювал, но я дернул, он, видимо, тут уткнулся в лед, отцепился, и за плавником потом я его зацепил за плавник. Вот это хороший. Да. А я еще подхожу, думаю, блин, как будто дергает. Посмотри, он удочка аж туда. Вот с этого можно строганинку нарезать. Слушай, смотри какой. Видишь, какие есть корейские крупные? Здоровый. Ну все, собираемся, ребят. Так, костер. Пойду-ка я костер затушу. Я его затушил. А, затушил? Там оставался, водичка я, короче, вылил в Ну костер. всё. Воду набираем с собой. Воду набираем из лунки для чая. И для просто попить. Ну что, вот такой сегодняшний улов у нас. Мало, конечно. Ну да ладно. Что, друзья, мы чистим опять печку. У нас здесь все в саже, потому что ночью мы свою печку чистили, ребята свою чистили. Трубы достали, и каждую трубку надо ёршичком. Серега вытряхнул печку, стал ее разжигать. И как вы думаете, она начала гудеть. Это говорит о том, что там отлично все стало гореть. Мы добавили еще колено, теперь 2 колена стоит. Вот, и появилась тяга. Причем тяга такая хорошая.
А? Станешь сюда. Да. Что, едем? Ладно. А Давай мы всё, костер. поехали с дровами. Давай костер тогда попозже, да? Да. Погнали! Что, сюда? Смотри, такая наклоненная. Ладно. Оттуда таскать. Может поближе к этому? Может, поближе. Ребят, посмотрите, луна какая красивая. Почти полная. Ну да, вот они, полулежачие. Ну, тут выхлопушка. По-любому же вот этот цепь снимать, это надо снимать. Нет, цепь не надо. Цепь не надо. Может и фильтр все-таки? Тут снять. Ну, поверни. А тут, наверное, движок-то сам. Ну, по идее, ну, может, под фильтром, давай посмотрим под фильтром. Ну, вытащили свечку, сейчас почистим. Залили бензином. Причем вот этой наждачкой мы сегодня бур. Уже нас выручал один раз. Да, бур нам подправил эту наждачку. Сейчас он свечку подправляет. Едешь в тайгу, бери всегда с собой вот такую штуку. Наждачную Кто бы бумагу. знал, да? У меня там валялось в этом снегоходной. Так. Ой, да будет свет, сказал монтер. Красота. Друзья, вернулись мы с дровами. Сейчас будем готовить костерок. Я уже подготовил он там. На ужин у нас сегодня будет хариус, строганинка. У нас будет карпаччо из лосятины. И у нас будет хариус на сковородочке. Да? Наверное. Все правильно сказал? Если сил хватит. Почти зальем бензин. Ребята, у нас вот такие классные экспедиционные канистры под бенз, которые не открыть. Или надо открывать. Давай я нажму вот эту штучку, закрути. Это держу. Долго. Зато не откроется. Ну, да. Я все-таки сильнее оказался, чем бритвой. Ага. Давай вон там сзади бери. Пяшечку нальем. Ой, блин. Вкусно? Черт побери, блин. Черт подбери! Еще Хорошо, чуть-чуть. глаза успел закрыть. Еще чуть-чуть надо, Андрюх. Давай-ка я отверну, слушай. Ребят, вот такой фонарик у меня появился. Я еще вчера и позавчера говорил, что расскажу чуть-чуть про него. Ну, штатив у меня был, соответственно. Крепится на любой штатив эта штука. Идет, значит, здесь вот такая вот серьезная аккумуляторная батарея. Идет, летая. Вот, сюда также можно поставить 4 батареи обычные, которые не 18650, а 21700. 4. Такой блок. Полностью металлический корпус идет.
Ну, производитель, конечно, Феникс. У меня от Феникса очень много фонарей. Вот, здесь всего лишь две кнопки. Кнопка быстрого включения и кнопка поочередного включения. Первый, второй, третий, четвертый и пятый. Слушайте, ну, признаюсь сразу, фонарик не из дешевых. Фонарик, я бы сказал, даже он дорогой для себя. Но, ребят, пожалуй, это из всех моих фонарей самый мощный, самый яркий. Расстояние, на которое светит, примерно 900 метров. Вес этого фонарика, ну, он такой нелегкий, не карманный вариант. Вес примерно грамм 900 идет. Вот, мощный темляк такой. И что мне еще в нем понравилось, его можно под воду опускать. То есть на рыбалку, рыбу искать в самый раз. Также к нему идет чехол. Чехол у меня убран в сумке. Полностью закрывает и вешается на ремень. Еще из плюсов этого фонаря: включаешь максимальный режим. Сейчас включен максимальный режим. Прислоняешь ладошку. Хоп, все. То есть он переключился в минимальный режим. Здесь стоят два датчика. Датчики закрываешь. И все. То есть в сумке, если включится, ничего страшного не произойдет. Здесь показаны 4 деления заряда. Вот вчера я попользовался весь вечер. Потерялось 2 деления. Осталось 2. Ну вот на вечер сегодня хватит. Потом уже на подзарядку. Здесь идет выход Type-C. Блин, руки разрезал, ё-моё. Пока откручивал. Ну вот такая вот штука. Вот, ну и самое главное, для чего мне этот фонарик нужен. В пятницу, когда мы с Михалычем едем на рыбалку на лодке, особенно уже в августе, в июле, там темно становится. Включил, и место для лагеря, ну, отлично искать. Очень просто, в темноте. И в темноте прям на лодке можно ходить. Ну и штатив, конечно, выручает. Все. Ну все, у нас титанат сел, друзья. Свет вот этот ест 7,7 ампер-час. Для сравнения, морозильный ларь, который мы берем летом, он жрет 2 ампера-час. То есть в максимальном режиме свет, конечно, сжирает титанат капитально. Ну вот поэтому я и взял этот фонарик как запасной. Вместо вот этой вот штативного освещения. Ну, да, наверное. Мы же любим ночью проснуться и что-то сделать. Печку почистить, дрова порубить. Давай. Ого, у тебя там парилка. Вот, вот. О, а здесь запас будет. Я молодец? Ага. Что, бензин завел, что ли? Да. Так, ну ладно, что у нас по плану? Знаете что, я возьму сейчас, наверное, чтобы не резать под столу, чтобы не оставлять следы. Андрюха пошел, короче, чистить рыбу туда.
на берег. Ну, там поудобнее с луночки и помыть ее сразу. Этот самый, как его, почистить так и удобнее, чтобы здесь не мусорить. Ну, а я буду делать сейчас карпаччо. Андрюха попросил, сказал, только карпаччо хочу, все, больше ничего мне не надо. И еще жареную рыбу еще хочу, и струганины из рыбы хочу. В общем, много у нас будет здесь вкуснятины сейчас. Ребят, я взял рыбку. Вот из этого мы сделаем строганинку. Почищу сейчас. А из этого пожарим на сковородочке. Мы с Серегой распределили обязанности. Я чищу рыбу, он ее жарит. Я строгаю струганину, делаю струганину с рыбы, а он делает карпаччо. Андрюха! Далеко ушел, да? Ну, что-то там орет, кричит, зовет меня. На камере свет выключился, сел. Дубовый. О, а так проще. Ну, это на жареху пойдет. Ну вот, вот вам и струганина. Красота, ребят. Вот ради этого, конечно, стоило ехать в такую даль. Класс, ребят, супер. Все, икру забираем, икру будем жарить. Ножик тоже забираем. Ножик, блин, там уже помою. Так, и воды наберу. Вот так. Все, пошел. Серега, что у тебя костер тут развалился, елки-палки? А ты что-то жаришь? Нет, она была вся холодная, я просто для подготовки положил. Ну что, получается? Не знаю, проверим. Хочу этот самый сделать нормальную эту, мешать
мешалку. Вот видишь, у нас нет же муки, поэтому шкура нежная у хариса, и она остается вся на раскаленной сковороде, когда переворачиваешь. Вкуснятинка, а? Может, Питер забрать с собой? Ага. Красиво, да, там в Питере сюда-нибудь? Блин. Слюнки текут, а? Забирай с собой. Да как я ее довезу? В этом первом пакете, а сейчас в холодильнике, ну, холодно везде. В первом пакете доедет, там маленький. Давай попробуем, что ты тут наготовил. Вкусно, аль не вкусно? С чего начать? Какой? Чесночка бы еще. Так, соли, может, еще на соль? Соличку надо еще. Нету. Сыр фета, Это брынза. брынза. Ух ты. Ну давай, чтобы у нас хорошая эта ночка была. В принципе, за отличную поездку, что, порыбачили. Попутешествовали, да. Да, да. Неплохо добирались, конечно, мы сюда, но добрались. Слушай, ну я доволен. Друзья, строганину и с кариусом мы есть не будем. Серега все-таки уговорил забрать Питер. Заберу в Питер, угощу Марину. Я сделаю все бутер. Вообще моментально. Тостер. Видали такой? Хлеб подгорел. Ой, как я давно это хотел сделать. Спину обжигает холод, а спереди тепло. Здорово. Серега там поставил чайник. Пока чайник кипятится, я решил посидеть возле костра, покайфовать, кайфушку половить. Луна такая красивая. Или полнолуние. Серег, или полнолуние сегодня? Жди вампиров ночью. Не, я вампиров ночью не хочу. Или этих. Вурдулаков тоже не хочу. Серег, что там с чаем? Да не кипит, давай на костер. Давай на костер поставим. Я иду. О, сейчас быстро вскипит. Слушай, он закипел, Серег. Что, несу? Сейчас несу. Фу, блин. Блин, проветри. Шмон пипец какой стоит. Фу. Прислонил что-то к печке. И вонь такая стала. Фу.
Че, Серег, Ну, по чайку? да, давай по чайку попьем. После плотного ужина. Ой, вкусненько. Настоялся? Да. У нас где-то еще вкусняшки будут. День хорошо прошел, да? Ой, Половили рыбку. замечательно. Главное, классно мы поели на реке, да? Вот прикольно, что сделали так. Под Да, елочкой и такой и шикарный. и чаек, да, круто. Мне нравится на реке вот так вот на природе. На костре, когда сделаешь. Вообще, обалденно. Слушай, чай такой вкусный, даже вот эти вкусняшки не хочется есть. Шумит на улице костерок. Подложил дровишки туда и кочегарит по полной. С ума сойти. Я на улице подкинул пару бревен в костер. Ну так, чтобы был костер и шум от костра был. Зверя отпугнуть, ну и так, чтобы светло было. Что, принес? Ага. Да и чё? Ну что, друзья, всем привет. Время у нас 9 утра. Мы выспались первый раз за эти все дни. Первый раз за все дни мы не мучились с печкой. 2 колена, конечно, нас спасло. Мы поставили снежок. Мы сейчас завтракать будем пельмешками. Пельмешками и чаек мы вчера заварили. Горяченький попьем. И будем собираться. Дорога дальняя и непростая. Серега готовит завтрак. Бутеры с икоркой у нас сегодня будут. Вкуснямба. Маслица. О, солнце такое-то. Я-то не видел, у тебя хорошо видать. Ну что, водичка у нас почти закипела. У нас сегодня на завтрак еще будет и корочка. Вот такая вкусненькая. Вчера из Хариуса достал. Ребят, хотел рассказать, когда ездите зимой отдыхать с палатками и с раскладушками, те, кто не ездил, не знает, как бы странно ни звучало, на раскладушку все равно надо подстилать что-то. Либо это пенка, у Сереги вот пенка зеленого цвета, либо это надувной коврик, как у меня. Потому что холод снизу все равно дует. Он, Серега, первую ночь спал без пенки, на следующий день просыпается, блин, говорит, замерз. Вот, и Игорян ему дал пенку. У меня пенка, коврик надувной, подушка удобная, кстати. Коврик надувной у меня фирма Climate, название Insulated Static V. Идет материал довольно-таки плотный, такой крепкий материал. Камуфляжный цвет сверху, с обратной стороны такой серенький цвет. Клапан идет стандартный, как во многих ковриках.
Ну, в принципе, самый простой. Коврик предназначен для 4-сезонного использования, то есть зимой его тоже можно использовать. Как вы помните, я с ним ходил в пеший поход, ночевали мы под скалой с Лехой. Вот, очень доволен. Он мягенький, приятный на ощупь. V-образная форма у него позволяет спальнику проникать вот в эти вот щели, за счет чего, если ты спишь на пуховом спальнике, пух туда, получается, как сказать правильно, распушается, тебе теплее становится. Но это не относится к спальникам не пуховым, синтетическим. То есть он предназначен лучше для пуховика. Вот такой маленький чехол он убирается. Рядом положил нож для сравнения. Весит 680 грамм. Ревель у него 1,9 и 75 полиэстер. Ну вот как-то так, ребят. Ну и раскладушка у меня, как вы уже знаете, багдировская. Ну что там, вода закипать будет у нас, а? Корочка, да? И корочка у нас сегодня хариусиная. Ага, конечно. По соли прям самое оно. Мне кажется, вот только ты мало хлеба сделал. Там буханка сейчас осталась. Ты убрал тогда? Там лежала буханка хлеба. Первый раз ем икру из хариуса. У нас почти лагерь весь собран. Сейчас сжигаем мусор. Готовим чай. Или чай из термоса попьем. Термос, а я кипячу, чтобы помыть. Вот. И начинаем грузиться. Слушай, дровишки оставили, кому-то повезет. Ну так, нам повезло. Чаек мы вчера вечером заварили. Поэтому должен быть кипяток. Еще по сникерсу. Нам осталось собрать палатку. И в принципе все. Дровишки мы оставили новым гостям. Все, можно сложить одному без проблем. Готово. Андрюхи столик остался собрать. И все. Ой, не положил колышки. Я пока летал на дроне, Серега собрал палатку, вытащил оттуда все коврики. Слушайте, ну палаткой, в принципе, я доволен. Мне очень понравилось, что 4 окна, но это такой для зимнего варианта, зимний вариант. А для летнего, мне кажется, она не подойдет. Но зато ее можно использовать как баню летом. Вот. И с нее очень удобно ловить на льду, потому что там открывается пол. Вот такую сумочку она убирается с Блауси. Весит 20 килограмм. В принципе, не так много. В одного собирается легко. Ох. Все. Мои шмоточки. А вот это у нас стекло, которое мы увозим в город.
Все остальное мы сожгли, а стекло увозим. Костер тушим, Серый? А? Костер тушим? Или чайку еще попьем? А? Или чайку еще попьем? Ну все, друзья, костер я потушил. Я думаю, вряд ли он разгорится. Хлебушек оставим местным зверюшкам. Может, кто съест. О, полотенце белое забыли. Все, друзья, на этом наш отдых заканчивается. Пролетело здесь у нас 5 деньков, мы здесь были 4 ночи. Отдохнули супер, отдохнули класс, порыбачили отлично. Природа здесь, конечно, сказочная, просто сказочная. Мы затушили костер, мы оставили дровишки, чистота под палатками. Весь мусор мы забрали, все стекло мы забрали. И оставили хлебушек для птичек или для животных, для кого-нибудь. Все, друзья, если ролик вам понравился, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, рекомендуйте. Если хотите поучаствовать в поддержке канала материально, ссылка есть под этим видео. Донаты. Напоминаю, я коплю на камеру Canon профессиональную. Все, друзья, всем пока. Не болейте, не хворайте, чаще отдыхайте, выбирайтесь на природу. Скоро весна, точнее весна уже наступила. Пока.